Следующая песня появилась на свет 3 года назад, в 2014 году, когда зима была совершенно невообразимо длинной, она длилась и длилась, бесконечная была зима. Много шуток по этому поводу ходили, уже такая шутка была среди наших друзей-метеорологов, поскольку мы заканчивали физгеб, у нас полно ребят, которые на гидромете учились, и метеорологи, и гидрологи, синоптики, они говорят, по разным оценкам, февраль 2017 года в Москве длился от 42 до 68 дней. Это был сверхвысокосный год. Песня, которую вы сейчас услышите, была написана примерно 48 февраля 2013 года, когда зима по анатомически совершенно неправильному, но эмоционально очень точному выражению одного из моих друзей встала всем вот здесь уже в печенках. Захотелось что-то бодрого, веселого, такого, чтобы оторвало от земли, как-то так облагородило, в конце концов. Воодушевило. Так появилась песня, которая называется «Все пропало». Представляю ее вашему вниманию. Все пропало. Похоже, что рай на земле не наступит. То случится война, то спалят суховеи поля. Катаклизмы в природе с людским скудоумием вкупе не оставили шанса несчастной планете Земля. Птицы мечутся с юга на север бессмысленной стаей, но похоже, что сгинут во мраке грядущих веков. Белый буйвол и синий орел, и форель золотая, вместе с множеством прочих полезных и добрых зверьков. Стадо горных козлов окончательно всех забодало. Все бессмысленней песни, все хуже плохое кино. Самых светлых надежд человечество не оправдало. И исчезнуть теперь за ненужностью обречено. В общем, дело дошло до последней ступени маразма. И логично бы было обматывать шею пенькой. Отчего же суровой реальности не сообразно? Я как Гена в мультфильме, все время веселый такой. Мне не страшен ни горный козел, ни мятежный повстанец, ни взбесившийся климат, страну погрузивший в пургу. Мне не нужен ваш цирк дю солей, покажите мне палец. Вы постигнете смысл выражения «рожу не могу». Я не псих, у меня лишь чуть-чуть что-то где-то замкнулось и стремительно на бок уехала, треснув мажут. С той секунды, как ты оглянулась и мне улыбнулось, чтоб я понял, зачем на земле этой мрачной живу. Чтоб я понял, зачем
на земле этой.